Sveiki, su jumis man to trim, aš šiandien žaidžiam Driving Soldo 16, kažkaip panašiai. Ir mes šią žaidimą su mašina eisim multiplayerį. Aišku, aš buvo su draugu arba vykdys misijas antroji daly šito žaidimo Driving Soldo 16, tai kažkaip panašiai. Einama su fūro, autobusu ir mašinu važinėti. Eina mechanė, automatas. Thank you.
Подожди, я пока на сам столб. Зачем я же из-за шпата распустил? Bombista. Varam. Shit, motherfucker. Вот его мне ушница. Кай бузом, я нормально уважаю слушать тексты. Ну то и вам, естественно, видео еще, не може, я крайне уважаю, не може, аварию было, четверта карта. Вова, знаем, с аурами.
поближе, поближе, и ты будешь сам по всем вершин. Ну ты бачите сніг, а нам відьокошка з бором, а все одно. Чи що ліктас? Варом подряд по сам пошам галей іде. Ого, же мама. Тех варго, так ты дал. Мадафака. Він уже ждал жамсу на зло. Мам, тут телевизия, поставим лайк, subscribe, а то еще рядом плечки. Суренко. Вышки дугел суму, дорогу видео. Влад, ты пожадеял. Мы горы сакуем. Писа, гера.